И вот я нахожусь в Винсенте, опять же возле, возле э, Глисс, возле церкви. И тут вот такие по воскресеньям, как я предварительно говорил, стихийные такие вот рынки. Тут рядышком же и кафе идут, причем сейчас обед, во Франции сейчас плотный ужин, длится он с 12 до 2 часов. Все французы именно питаются в это время, и, э, питаются только в своих кафе. Они знают, есть кафе для приезжих. Тут все забито. И тут такой вот рынок идет, где можно купить фермерские овощи, э, морепродукты, ну в частности вот ниже миги, рыбу э, всевозможную. Э, стейки из... Э, Лосося, еще из других рыб, форелька, а, есть санжаки, гребешки. И вот такие вот готовят на больших таких э, тарелках, железных или даже не казанах. Такие продукты. Вот, рис, ризотто с морепродуктами. К примеру, большой выбор устриц. Всевозможных э, раков, крабов, э, дорадов. Э, также есть вот присутствуют здесь большие витрины. Ларис с э, мясом, с курицей, э, между прочим, также с растительным маслом домашнего производства. 5 евро за э, литр за бутылочку. Вино домашнее, фрукты, овощи. Ну вот как-то так. И все это в центре Парижа, в одном из районов, Винсенси, как я анонсировал предварительно. Вот такая вот атмосфера. И буквально это все будет работать где-то от часов до трех, до четырех. И потом это все закрывается. Приезжают уборщики, все это убирают. И опять чистота и порядок. Ну вот как-то так.